Антон. Антон? Кирин жених. Кирин жених? А не беги, кто сделал? Это не наш жених. Она это не наш? Это же старший. А вот этот домой дана тебя кто? Демид. Это наша группа. Да? А это что за чудо птица? Павлин? Это наша, это Никита. А это из кукурузы ежик, да? Или ящерица, крокодильчик какой-то. А, вот они, почему? Ой, одноглазая. Видишь, одноглазая какая? В общем, молодцы. Да? Вот они еще наша группа. А это что за шишки? Тоже другая. Домен Егор. Это не шишки, это розы. Красиво. Послушаем стихи. Ульяна. Уходи, Лучка. Дует, дует речью, дочь одувает. Шел ты из точки, стерео срывает. Летят из точки, куют по дорожкам. Падают из точки, прямо к вам под нос. Дима Скворцов. Листики косуса. Падут усусы, эти груда и сусать. Тихосетый листопад. Молодец. София. Желтый пёс винит с озера, посыпаясь на заре. За нас землю подморозит. Весь орешник сибри, поздал уже клюшится, клетки сломаны бежат, на его озёрку кольца, капли светлые глаза. Птица на земле, как листья большой череп, если в крайне легкий, птицу не череп, если небо хмурое, если дождь отмечется, это время года очень высоко. Верочка. Верунчик, ну давай. Ну давай, в следующий раз. Ну хорошо. Праздник наш, час веселья, радость каждому из нас. Осень в гости пригласим и ее повеселим. Осень, осень. Гости просим. Давайте все дружно. Осень, осень, гости просим. И дружно, давайте еще раз. Листья раскрасьте, траву и кусты, яблоки, груши и даже грибы. Только не солиться вас попрошу, краски я все и ценю, и люблю. Я же пойду в поле,
птиц провожать. Скоро увидимся с вами опять. Ну что ж, у тёти наказала, поспорить здесь нам не мешало. Какая краска всех главнее, всех ярче, лучше и нужней. Я красный, я ярче всех. Имею осенью успех, да обойди весь белый свет. Но ярче краснокраски нет. В саду на яблоке взгляни, миг стали красные они. В почетве клюква у меня, мухоморы мне друзья. Сейчас представлю вам друзей. Эй, мухоморчики, скорей! Эй, помидорчики, скорей! Вам ложку подарю, сыграйте для собой. Молодцы. Мальчики, идите в сад. Садитесь, а вы Thank you.
нужна. И чтобы закончить спор, друзья, загадки окраски загадали я. Итак, слушайте внимательно. У малины и клубники, помидора и брусники, пусть, конечно, очень разные, но цвет похожий. Класс! Правильно! Спрятан этот цвет в листочках, не в гороховых стручочках. Даже огурец соленый летом тоже был зеленый. Летом этот цвет черники, спелых слив и ежевики. И сирени куст в саду как расцвел, то стал лиловый. И этим цветом голубика между листиков блестит. А еще большой, огромный в океане плывет кит. Кит. Молодцы. Если ищешь этот цвет, знай, его в морковке нет. А вот в репке ты нашел бы этот цвет. Какой он? Желтый. Желтый. Есть он в кофе, в чечевице, в медвежонке и корице. В шоколаде тоже есть. Без него его не съесть. Осень, дорогая, ты знаешь, я тут слышала, что в лесу медвежонок никак не может уснуть. Может, ты ему поможешь? Обязательно помогу. А сейчас вернусь. А мы, ребята, пригласим зеленую краску. Но осенью и я скажу, зеленым цветом я горжусь. Моя зеленая трава заметна всем издалека. А сосны с елками мои в любое время зелены. А потому и я важна, и тоже осенью нужна. Все скорее на траву, на зеленую мою. Как приятно здесь плясать, пару новых искать. Приглашайте решать.
друзья. И спорьте, милые друзья. Всех я учитель, конечно, я. Оранжевая краска видна издалека. Своим вещам и цветом рябину крашу я. Мы бусы с рябинушки девчонкам на плечом. Возьмем платочки, ялки и в хоровод пойдем. Девочки, на середину выходите. Очень нужная семья, вырастала кошки, папа.
Поселом Бузом и идем ненавным голодным днем. Мы очень помним про меня, я тоже села, не знаю. Пойдем.
закружился листик в пестрый хоровод. Заблестел на улах первый тонкий лед. Собери плоды с поля, и для нас не пожалей. Любим мы твои дары, нет в году щедрей поры. Пожала осень, мёртвый фазу, веревки страшно набирать. А не нужно, когда болталку, листья позолотые отбирать. Молодец! Ясные деньки, листики порхают, словно мотыльки. Нити паутинки на кустах блестят, льется на тропинку золотый листопад. Пожалуйста, мы тебя слушаем. Стало вдруг светлее в боле. Стало вдруг светлее в боле. Было как солнечный лучок, это платье золотое, уберёг на плечах. Утром мы идем на дом, листья сыплются дождем, под ногами шелестят и летят, летят, летят. Сейчас вернулся.
беги, беги. Молоденький. А очень подожди, подожди. Ой-ка, ладно, ну бежи. Вот не стал бьется. Беги. Конец. По одному. Сережа, беги. Потом все скажешь. Овощ. Овощи, мальчики. Молодец. Давайте, ребят. Ау. И пахнет.